Okay, concept 7. Принцип 7. Конференция признает, что... 29-я страница. Конференция признает, что устав и положение о Совете по общему обслуживанию АА являются юридическими документами, посредством которых попечители полностью уполномачиваются возглавлять и вести все дела по всемирному обслуживанию анонимных алкоголиков. Кроме того, понимается, что сам устав конференции не является юридическим документом, поскольку вместо этого, чтобы действительно быть эффективным, он опирается на силу традиций и на мощь денежного фонда АА. Okay. This principle seems illogical. Нелогичный. Да, этот принцип считается нелогичным, кажется нелогичным. It appears to be contradictory. И он как бы кажется противоречивым. On the one hand, you have a board of trustees which has complete legal power over AA's business. Как бы с одной стороны вы имеете совет доверенных лиц, совет попечителей, которым предоставлена полная власть решения вопросов, касающихся именно бизнес-дел и дел анонимных алкоголиков. And also the finances of AA. И также финансовые вопросы анонимных алкоголиков. At the same time, AA's General Service Conference has such traditional power that it actually has more power than the Board of Trustees. И в то же самое время общая конференция по своей традиции имеет больше имеет большую власть, нежели совет попечителей. So, in practice, the General Service Board in practice appears to have more authority than the General Service Conference. Но на практике оказывается, что главный совет анонимных алкоголиков обладает большей властью, нежели Then it looks that way. Да, кажется вот таким образом, чем конференция. But this principle assures that the General Service Conference will have ultimate power over the Board of Trustees. Но именно на этом принципе базируется то, что Всемирная конференция обладает правом принятия окончательного решения по отношению к Совету. And this power that the General Service Conference has comes from the original service charter that Bill wrote up in 1955. И это право, которое происходит из Oh, I'm sorry. The traditional influence of the charter itself. И вот это влияние самого устава, да, второй абзац, это непреодолимая сила, да, проистекает из мощного, основанного на традиции воздействия самого устава. And Bill goes on to write about the history of this development. Далее Билл пишет об истории этого, об истории этой власти. История этого обстоятельства интересная и значительная. Это абзац 4, страница 29. Когда в 1951 году составлялся устав конференции, этот вопрос о том, кому должны принадлежать высшие полномочия, был очень спорным. Последнее слово должно быть за конференцией или за попечителями. К тому времени мы уже точно знали, что полные высшие полномочия в отношении наших денежных ресурсов и обслуживания никогда больше не должны принадлежать изолированному совету попечителей, у которого было безусловное право назначать себе собственных преемников. Это бы означало отдать всемирное обслуживание анонимных алкоголиков в руки патерналистической, ограничивающей свободу инициативы посредством благих правил, группы, что полностью противоречит понятию группового сознания во второй традиции. Если попечители должны были быть нашими постоянными руководителями обслуживания и хранителями 12 традиций А, то очевидно, что они должны как-то быть поставлены в положение, которое обязывало бы их соответствовать нашим традициям и желаниям нашего товарищества. Okay? Must they go on? No. They tried
Bob and Bill in the charter tried all, or before they wrote the charter, tried all different kinds of ideas to work this out. Билл и Боб до написания данного устава пробовали разные способы для того, чтобы уладить эти вопросы. And at first they placed the conference beneath the board of directors. They made the conference, gave the conference less power than the... И первоначально конференции придавалась меньшая власть по отношению к совету попечителей. But they quickly discovered that that would not work well in the long run for AA World Services. Но вскоре они обнаружили, что это не работало совершенно. Вот такое расположение дел совершенно не работало. It would mean that AA would have to maintain a very large and very inefficient bureaucracy year-round. Они выяснили, что AA должно было поддерживать и содержать большое количество бюрократического аппарата. So they gave up that idea. И поэтому они отказались от подобной идеи. So what they decided upon was to have the General Service Conference nominate and elect the trustees of the board. И то, к чему они пришли, это то, что конференция выбирала и назначала попечителей. That was their next idea. And they said, but how could the conference, the service conference, do this with delegates from all over the country? Это была следующая идея, но потом они задались вопросом, как это сможет сделать конференция. Because if the delegates needed to be in New York, or if the trustees for the board needed to be in New York to conduct AA's daily business. Да, потому что представители, делегаты из разных концов страны должны находиться, попечители должны находиться в Нью-Йорке, чтобы управлять всеми делами анонимных алкоголиков по всей стране. They'd have to go there every day from wherever they lived, Hawaii or California or Texas or, right? Как это возможно делать, если ты живешь в другом штате, например, в Калифорнии? So what they finally decided, и в конце концов они решили, that the trustees themselves, что попечители сами were to nominate and elect the next trustees, должны назначать и выбирать следующих попечителей. and that the service conference had to approve those choices. И что конференция только утверждает их выбор. And what Bob and Bill decided was that only the people serving as trustees И Боб и Билл решили, что только люди, служащие в качестве попечителей, understood what one needed to be a trustee. Да, кто нуждается в том, чтобы быть попечителем. And they thought, who better to choose trustees than trustees themselves? Что лучше выбирать попечители сами должны это делать. And the position, each trustee position rotates every 4 years. You can only serve for 4 years as a trustee. И позиция попечителя меняется в течение 4 лет. And so that's how they set up the service structure, giving the conference, this general service conference, power over the board of trustees. И поэтому Генеральной конференции была передана власть выше, нежели Совету попечителей. Let's see, should we get into Vito? At the same time, I don't know how much to that is, at the same time, В то же самое время the Board of Trustees has the right to veto decisions made by the conference. И в то же самое время Совет директоров имеет полное право наложения вето на решение конференции. And that relates back to the concept of the right of appeal. И это опять возвращает нас к пятому принципу права на... Я забыла, как это Я тоже забыл по-русски. Право на обжалование. Да. So there's nothing in the charter that gives the trust, that makes the trustees use all of their authority all of the time. В этом уставе нет ничего, что давало бы попечителям власть использовать свою силу, использовать свою власть все время.
However, if the Board of Trustees, there are certain circumstances where the Board of Trustees can veto decisions made by the conference. Поэтому понятно, почему Совет попечителей, страница 31, оставляет за собой право вето. 31. Да, 31. Право вето на любое решение конференции. И хотя вето будет редко применяться, оно необходимо в правовом отношении и в принципе правильно. Вот, например, 3 типичных случая, когда попечители обязаны наложить вето на решение конференции. Первый случай. Если по неосмотрительности или из-за душевного напряжения конференция примет решение или даст указания попечителям в явное нарушение своего собственного устава или устава Совета по общему обслуживанию или если конференция одобрит какую-либо меру столь опрометчивую и безрассудную, от которой по разумению попечителя могут серьезно пострадать взаимоотношения с общественностью или в целом, то тогда попечители обязаны просить конференцию пересмотреть дело. В случае отказа конференции пересмотреть вопрос, попечители затем используют свое узаконенное право вето. Если сочтут нужным, то они могут обратиться со спорным вопросом непосредственно к самим группам Второе. Хотя по традиции попечители никогда не должны значительно превышать утвержденные конференции бюджет без совета с конференцией, они должны считать себя полностью вправе сокращать размер бюджета в любом финансовом году, даже тогда, когда такая мера может привести к сокращению или отмене отдельных планов или проектов, начатых по инициативе и проводимых самой конференцией. Третье. Если в силу непредвиденных обстоятельств какой-то отдельный план проекта или указания конференции в течение финансового года станет неосуществимым или непригодным, то попечители без каких-либо предупреждений должны использовать свое право на запрет и отмену. Следовательно, если в предстоящие годы конференция всегда будет принимать во внимание действительные права и обязанности и правовой статус Совета по общему обслуживанию а попечители своим разумением будут постоянно осознавать, что конференции принадлежит высшее полномочия по обслуживанию то мы можем быть уверены, что ни те, ни другие не будут серьезно пытаться превратить друг друга в соглашателей. И тогда мы сможем надеяться, что таким образом любой серьезный спорный вопрос всегда будет разрешен, и сотрудничество на основе согласия станет общим правилом. Ну все. Задачи, да? Задание. Задание. I think it's the same as with the right of the minority appeal. Я думаю, что это задание может быть тем же самым, как право меньшинства, право на обжалование.